Сегодня мы остановимся более конкретно на самом большом празднике всех православных христиан. Это праздники Великой Пасхи. Прежде всего, что хотелось бы на что обратить внимание, особенное. Э, вера, праздник ни в коем случае несовместимы с алкоголем. Как правило, очень много молодежи, молодых людей приходит на праздник в алкогольном э, опьянении ведут себя неподобающе, проявляя нетерпение. В связи с тем, что в больших храмах Симферополя очень много людей, площадь, территория храма очень ограничены, очень малы, поэтому возникают разного рода некоторые из неприятные ситуации, которых касаются уже, наверное, более правоохранительных органов. Но очень важно в эти дни помнить о том, что все-таки если человек идет на праздник, то он должен относиться к другим с терпением и, можно сказать, по-христиански. терпение, понимая о том, что очень много людей. Поэтому нужно не допускать каких-то действий. Очень быть внимательными со свечами, поскольку свеча может быть источником и пожара, если она держится в руках, как это обычно по традиции делают, ставит или в куличек, в пасхальное приношение, или держит в руках. Быть осторожными, чтобы не запалить там какие-то вещи, косынки или волосы у соседей. Это тоже бывает, такие случаи бывают. Ну и конечно не надо создавать панику, проявлять терпение, поскольку людей очень много, а священнослужители соответствующие все равно освещают куличи в течение всей субботы и всего воскресенья. Обычно по церковному уставу освещение куличи и, так сказать, основная масса людей начинает приходить уже с субботы. После литургии Василия Великого в Великую Субботу уже по уставу можно освещать куличи. Это сверш... освещение куличи совершается вплоть до ночной службы, до крестного хода, который обычно в храмах начинается приблизительно без 20, без 15 и 12, потом крестный ход, в 12 часов ночи начинается ночная пасхальная утренняя и литургия, после которой уже опять-таки совершается освящение куличей в течение всего дня. Празднование Великой Пасхи органами государственного пожарного надзора рассматривается как в первую очередь с профессиональной точки зрения как мероприятие с массовым пребыванием людей. В свою очередь это вызывает ряд вопросов, которые необходимо проверить перед проведением данного мероприятия. На территории Автономной Республики Крым было обследовано в течение апреля месяца 190 культовых учреждений, которые будут задействованы в проведении данного праздника. Особое внимание сотрудниками, инспекторами пожарного надзора обращалось на состояние электро хозяйства данных сооружений, на состояние эвакуационных путей, их наличие, незагроможденности, возможности прохода, выхода, на обеспечение средствами первичными, первичными средствами пожаротушения, на обеспечение данных учреждений источниками внутреннего внешнего противопожарного водоснабжения. По результатам проверок мы не скрываем, были некоторые люди привлечены к административной ответственности, но ну, там, где это было уже необходимо это сделать. Была приостановлена эксплуатация двух помещений, которые с точки зрения пожарной безопасности были в пожароопасном состоянии. Но я думаю, что к проведению праздников нарушения будут устранены и люди смогут спокойно, безопасно встретить этот светлый в преддверии праздника тоже хочется обратиться ко всем гражданам о соблюдении элементарных мер безопасности, в том числе и пожарной безопасности. Это не проявление терпимости, не создавание каких-то заторов при проходе к зданиям, внутри здания. Это аккуратное пользование источниками открытого огня, свечи. мы надеемся, что как бы общими усилиями, усилиями представителей церкви, усилиями представителей органов государственной власти, с помощью толерантного отношения наших граждан, праздники в Автономной Республике Крым пройдут безопасно, без происшествий и принесут людям только